Здравствуйте, друзья! Вы на канале Роман с кухней. Сегодня у нас вкуснейшее блюдо, которым баловали в садиках советских детей. Это ленивые голубцы. Поехали! Список компонентов в конце видео и в описании под ним. Подготовим овощи. Я буду крошить овощи сразу и на голубцы, и на подливу. Режем лук кубиками. Морковь трем на крупной терке. Теперь измельчаем капусту. Нам важно нашинковать ее достаточно тонко, а потом еще порезать на маленькие кусочки. Если нарезать капусту слишком крупно, голубцы будут разваливаться. Теперь разогреваем на сковороде растительное и сливочное масло. Жарим лук и морковь. Растительное масло не даст гореть сливочному, а сливочное придаст совершенно особенный вкус жареному луку и моркови. Но, конечно, можно обойтись только растительным. Жарим овощи до полуготовности и делим пополам. Половину откладываем для подливы, половину оставляем в сковороде и добавляем к ней капусту. Солим ее, приправляем сухим чесноком и любимыми специями. У меня смесь перцев. Тушим капусту до готовности и даем ей слегка остынуть. Попутно ставим вариться картофель. Смешиваем тушеную капусту с фаршем. У меня это баранина, но фарш может быть любой, какой любите, или смесь. Чтобы голубцы держали форму, можно фарш предварительно отбить. Я добавила в смесь соль, специи и немного домашней замороженной петрушки. Вымешиваем добросовестно, чтобы капуста равномерно распределилась по фаршу. Теперь лепим вот такие котлетки и выкладываем их на противень или в глубокую форму для выпечки. Ставим на 25-30 минут в духовку, нагретую до температуры 200 градусов. Пока запекаются голубцы, сварился картофель. Сливаю с него воду в отдельную емкость. Буду использовать ее для подливы. К картофелю добавлю горячее молоко, сливочное масло, яйцо и истолку. Выливаем на сковороду немного растительного масла и разогреваем. Возвращаем обратно обжаренный лук, морковь, добавляем томатную пасту и обжариваем. Обжаренная паста сделает вкус соуса более насыщенным. Следом кладем сметану. Еще немного обжариваем. Теперь вливаю в сковороду картофельный отвар.
Вместо него можно взять рисовый, получится великолепно. Можно использовать и просто воду, но тогда нужно подливу загустить мукой. Добавить 1-2 ложки в овощи во время обжарки и слегка обжарить вместе с ними, а уже после добавлять воду. Жидкость в подливку добавляйте постепенно, чтобы добиться нужной густоты, и постоянно помешивайте. Не забываем положить специи, лавровый лист и при необходимости соль, если картофельный или рисовый отвар были недостаточно солеными. Даем подливе слегка повариться минуту-другую. А пока вытащим из духовки голубцы. Если вы использовали глубокую форму для выпечки, можно залить голубцы подливой и вернуть обратно в духовку, запекаться еще минут на 20. Мне больше нравится просто потушить их в соусе, поэтому я перекладываю голубцы в сковороду с подливой и тушу под крышкой 20-25 минут. Как видите, подливка получилась густая. Я вообще люблю использовать картофельный и рисовый отвар для приготовления соусов. Это позволяет не класть для загущения муку. Я понимаю, что обжаренная мука дает блюду ореховый привкус и по-своему его обогащает. Только вот такие блюда не все могут потом переварить без таблетки. Надеюсь, вы оцените этот способ. Наши голубцы готовы. Осталось разложить их по тарелкам, дополнить по желанию гарниром и полить соусом. А у меня все. Буду признательна, если напишите в комментариях отзыв о сегодняшнем рецепте и надеюсь на ваши лайки и подписки. До новых встреч, друзья! Пока-пока!